Итак, костер почти готов. Попробую сейчас поджечь петарду. Она должна взорваться сильно из-за эха. Ну, точнее, громко. Положу кину куда-нибудь туда. Не получилось. Надо положить на открытое место, чтобы усилить эхо. Не надо, Так. не надо. Вот Сейчас. специальной горки всегда. Кидай, да. Вот такое вот эхо сейчас будет сильное. О! Вот это я понимаю. Дай-ка мне одну. Мы с пацанами поставили вот так вот две палочки, чтобы можно было сюда сейчас поместить сало и жарить его. Сейчас только костер разгорится получше. Итак, я сейчас один пошел показывать Иванушке с Егорушкой землянку.